Мы так долго ждали этого события. Да. А что супруг говорил, когда бежал мост? Ничего, потерпим, подождем. Ладно, чтоб качественно сделали мост. А как тебе новый мост? Отлично. Почему? Потому что он крепкий будет. А ты проверял? Еще нет. Но раз он людей столько людей выдержал, значит он еще долго будет служить. Это долгожданное событие, которое ждали несколько месяцев. И вот сегодня наконец-то откроют этот мост. Я думаю, что жители города будут очень довольны и удовлетворены тем, что у нас... Отремонтировали мост, это и безопасность, это и более быстрое передвижение по городу. Конечно же, люди рады. А вы лично сколько страдали от отсутствия моста, от того, что не С дня его закрытия и до сегодняшнего дня. Сколько лишних литров спалили? Не считал, но много. Сегодня мы открываем шляху прови. Хочу сказать и... Трохи потішити Костянтинівців, що не тільки ті дороги, які ми в наступному році відремонтуємо, інші соціокультурні об'єкти, буде центр надання адміністративних послуг і багато чого іншого. Власне, по цьому проводу починалося в минулому році із коштів, виданених по Державному фонду регіонального розвитку. Цих коштів було недостатньо. Через це в цьому році мною було прийнято рішення із обласного бюджету 13 мільйонів. Ми додавали для. Побудови, відбудови цього шляхопроводу. місто якраз займалося благоустроєм і також виділило і свого бюджету. Хоча, на жаль, це одне з небагатьох міст, в яких проблеми є. Так, Директор до впроваджувальне підприємства «Мост» Щокін. раз, два, три. Аварийная ситуация с подземной частью стояк-опор могла привести к обрушению конструкции сооружения. В процессе капитального ремонта мы усилили стойкий опор, регеля опор, восстановили защитные слои разрушенные железобетона. Посредством накладной монолитной железобетонной плиты и дополнительного армирования балок пролетного строения мы довели грузоподъемность сооружения до современных норм. Повышенное ограждение и перильное обеспечило безопасность движения автотранспорта и пешеходов. Была выполнена гидроизоляция, новое асфальтобетонное покрытие, опоры освещения, лестничный сход.